Друзья, если помните, я стоял на металлической основании вот этой скамейки, потому что она выдерживает большой груз. Сейчас, наверное, я присяду, вставать не буду, потому что здесь все чисто, ногами как-то не очень хорошо. Такая красота получается, еще не полностью все закончено. Крутая мозаика на душевом поддоне выполнена. Здесь у нас станет смесители, то есть сантехника, душевая лейка, свет, и по периметру прям вровень будет стеклышко закрывающее. Ждем красоты полной.